Всем привет! Такой вопрос, подскажите. После проточков диска, диски проточены в сотку. С одной установки 3 плоскости. И ступичная посадочная. И вот получился удар. Руля не бьет, в педаль не бьет. Сейчас проедемся, поставим. Покажу, что за удары должны вы слышать. Может, кто сталкивался. Ну вот такая проблема, если слышно. Посоветуйте, может, кто знает. Все, всем спасибо.